установок, скорее всего, навязанных Вот здесь я остановлюсь на понятии установки, потому что, как я объясняла это своим знакомым, многие почему-то понимают этот термин только как то, что какой-то такой психологический метод, когда люди хотят какую-то цель добиться, и поэтому они ставят себе какую-то такую установку. Я рассматриваю это слово как то, что установлено, то есть есть какие-то правила, есть какие-то вот вещи, с которыми мы, мы динамично существуем, соглашаемся и говорим себе, что мы так будем исследовать в дальнейшем. Вот. Я в своем проекте не пытаюсь показать, что это плохо, что так происходит или это хорошо. Я говорю о том, что это так, как есть. Вот. Я исследую эту тему исследую на примере себя, потому что кого еще я так хорошо знаю. Суть этого проекта – вынести изнутри и вовне то, что было занесено, занесено из меня внутрь. Это такая игра по движению снаружи внутрь снаружи. С одной стороны, установки – это то, из чего состоит наше «я», а с другой стороны, есть установки, которые почему-то никогда не заработают. Забавно, что я это понятие, которых много, и вопрос только в том, кто и кого и когда будет слушаться. Вот. Эта идея пришла ко мне, когда я давала себе очередную установку, и, которую я всегда давала в какой-то момент, а потом нарушала. И вот я подумала, что стоит записать себя на видео, как я ее даю, чтобы это было более угрожающе потом в дальнейшем. Но потом я решила, что нужно записать в общем, все, все свои таланты. Вот, и я решила сделать такой вот медиа хотя, в принципе, не знаю, насколько это можно таким словом называть. Из того, что я знаю, это, наверное, больше всего похоже на то, что делают документальный театр и, и протокол. Вот. Но вот так как я знаю, я тоже медицинские были, то есть сейчас все так смешалось. Вот, наверное, я не имею права презентовать это здесь. Так, ну, исполнение, исполнение вот может варьироваться, и главное, это то, что я записываю установки, то есть я какое-то время их пытаюсь собрать, потом записываю, и вот я их смотрю. Вот. Ну, так как... Эти установки мы даем себе постоянно. Вот я говорю, что это постоянно в голове происходит. То есть вот установки, из которых мы действуем определенным образом. Поэтому я предполагаю, что перформанс будет долгий, что это будет где-то 2, 3, 4, 6 часов. Вот. Это экраны, это их 6. Это 6 дней, которые говорят мне. Что делать? Ну, в данном случае я сделала так, что эти экраны, они прозрачные, то есть зритель находится передо мной, и вот он видит эти экраны и как они как бы на меня наслаиваются. вот. И я вот сняла первую такую как ну, пилотную версию, вот. И легко подающиеся на эфирации. При проявлении трудностей не остывай, а радуйся, ведь новых вопросов способствует проявлению новых смыслов. Легко избавляйся от вещей, все время с тобой. Легко избавляйся от людей, легко избавляйся от любых привязанностей, тренируйся в этом. Когда возникает идеи, не их ее развитие на потом. Постарайся делить и сразу так много времени, как это возможно. Не позволяй чему увлекать себя полностью. Так ты не сможешь заметить ошибку, потому что сольешься с ней. Поглощай интеллектуальное искусство. То, что мы поглощаем, нас тренирует. Не думай, что тебе можно сейчас расслабиться и посмотреть, что это глубинка. Ты прекрасно знаешь. Каждое движение имеет последствия. Ложись спать не позже одиннадцати. Это можно Сон все равно придется поправить. Так и лучше не лучше ли делать это больше с большей пользой? Будь честной со мной. Уделяй каждый день время программам для физических упражнений. Ты помнишь, как плохо с было? В тот момент тебя было плевать на квартиру, одежду, карьеру людей. Только тело имеет значение. Не забывая о теле, не заставляя его снова напоминать о себе. Не расстраивайся слишком, если результат работы не Uh, Смотри на эти трещины людей, как роли в этом выходе. Они хотят внимания, они хотят, чтобы их назвали гениями. Зачем это все? Раз не было вечности, не будет вечности. Какой же смысл остановиться центром? Простой короткой веки. Но в этом происходит все переменится, и тем быстрее, чем меньше будет присели. По почти свои идеи, даже если не считаешь их гениальными, только с реальным опытом ты сможешь стать лучше. Держи порядок на компьютере и ставить старт порядка. Это носит ясность в твой ум. Не ешь конфет, а то в раз, когда появится проблема с кожей, ты будешь себя менять. Так что лучше просто не делать этого. Перейди в позиции наблюдателя и представляешь, что это сон, от которого проснешься, если тебе тревожен. И носи хорошо, но не слишком много берут на себя отвлекаются от жизни и бывает действительно делают себя красивее. А есть деньги, которые лучше поправить на газель, путешествия, воплощение своих проектов. Руководят не лучше, а тех, кто помогали, берутся за это. Единственное, что мешает тебе самому устанавливать правила, это ты. Нужно просто поверить в себя. Когда ты влюбишь себя, не обманывай, совершал удовлетворение. Даже ты, ты не принадлежишь себе. Обращай внимание на своих сил. Важный способ познания мира. Ухаживая за внешностью, для уверенности нужна красота. Когда у тебя есть большие нерешенные разрешенные проблемы, вспоминай о землях космоса. Будь тверже в своих намерениях. Не думай, что сможешь создать реальный проект без а Но Я не хочу сказать, что проект не нужно. Уйти с непосредственно, как ребенок, когда создаешь искусство. Не слишком он человек, но даже если он тебе понравился в один момент идет разочарование, так случается всегда. Если действие вызывает слишком большой напряг, лучше не совершать его. Не мечтай, реальность никогда не совпадет с мечтами, а если совпадет, ты будешь так удивлена, что не сможешь получать удовольствие. Живи теперешнее, а не будущее. Не злись на свою собаку, она руководствуется лишь инстинктами, а плохое воспитание – твоя вина. Неси просто удобную одежду и продай все Потому что когда ты начинаешь увлекаться в нашем, это на меняет тебя не лучше в сторону. Тебе начинает казаться, что ты стоишь чего-то больше из-за того, что он тебя надеет. А ты оцениваешь других по одежде и тратишь много времени и денег на то, чтобы постоянно так одеваться. Это самый настоящий наркотик. Лучше просто не пересекать эту черту, иначе потом ты снова потеряешься. Не переживай, что люди и не узнают тебя такой, как ты есть но все равно плевать на тебя, у них своя Занимайся во время исправленными задачами, иначе большая вероятность его потерять. Общайся с очень разными людьми, как расширяет коридоры. Самый лучший стиль одежды империи – минимализм. Он успокаивает и отвлекает. Не, не забери. Тяжело всем, просто о себе ты больше всего знаешь. Не общайся с людьми, которые считают себя глупой, и с теми, которых считаешь глупыми ты. Иначе это все не какая-то неискорость. Будь самостоятельным, надейся только на себя. Не верь в которые говорят, что покупаешь что-то ты экономишь. Даже и понятно, как это бессмысленно. Не занимайся болтанием, это все очень просто. Как можно болтать ни о чем, когда столько хороших книг написано? Не держи дома лишь и хлама. Он задерживает мужчину, удачу, он Если он много, значит, ты и консервирует тебя сам. Не э, верь мужчинам, когда на первый с тобой. Вещи не должны стать много, иначе ты их и будешь им не жить. А вещи жалко. Не смотри когда блокбастеры. У тебя всегда всем ощущения пустоты и депрессии. Вкладывай в то, что невозможно украсть. Не парит комплиментов, и манипуляций. Я начну мысли, что от одного твоего решения что-то зависит от реального образа. Поэтому не бойся а с а, Можно у меня вопрос? Я хотел вас поблагодарить за ту степень, как бы, рефлексии, в которой я увидел весь процесс вашего пребывания в школе и то, как вы отзеркалили. То есть я это воспринял как просто вот набор эксперт, экспертующих персонажей, которые вам давали да, важную сумму. И в этом смысле, а, мне кажется, важно оживить да, этих экспертов новую, вот, в нашем представлении. Да. Это плюс, и мне очень понравился абсолютно прозрачный ход отзеркаливания процесса обучения. Я это воспринял так, наверняка mm -hmm. вы закладывали что-то ну, по-другому. Я в контексте школы, mm -hmm. в контексте этого типа mm -hmm. вот, ну, презентации проекта увидел вот процесс обучения, и mm -hmm. мне понравилось то, что вы отзеркалили это. Mm -hmm. а, и вот этот жест а, возврата важных, ну, в общем, ну, как я воспринимаю, не очень... Мало кому интересных ЦУ, которые вам были даны в процессе обучения, мне показалось это интересным и очень прозрачным кодом. Теперь о, о минусах. Мне показалось, что ваш проект принял бы... Я все время ждал, когда эти голоса перестанут быть линейными, линейно последовательно когда возникнет полифония, некая шизоидность говорения этих, условно говоря, экспертов, да? когда они начнут как мухи жужжать и в итоге сольются в такой мушиный рой. Этого не произошло, может быть, имело бы смысл, и я перехожу к следующему моменту, более идеализировать вот эту инсталляцию. Ну, я ее вижу как инсталляция, да, там мутиэкранная, допустим. Но здесь можно было бы как-то заинтерактивить ее. Во-первых, получить интерактив, чтобы человек э, вступал в дискуссию с этими... Не вступал в дискуссию, а активизировал каким-то своим либо присутствием, либо действием активность этих менторов. И в какой-то момент можно было бы представить, как они сливаются в один единый хор или рассыпаются по, по единичности. То есть продумать о возможности, о симультанности, одновременности uh -huh. речи, да, программирования какого-то. А во-вторых, продумать вот эту интерактивную составляющую, чтобы это не было просто однонаправленной, uh -huh. однонаправленной инсталляции. Зритель может стоять, а может не стоять. Было бы, ну, с моей, по меньшей мере, точки зрения интересно чтобы я как-то вот участвовал в этом процессе получения ЦУ и табу табуирования да на меня как на зрителя вот попытка подразумевания интерактивности в этом проекте была бы чище ну и я думаю что на, на уровне съемки и программинга понятно что это черновик и можно сделать это программным образом гораздо более ну, как бы, да, почище, что ли, да, там, ну вот этих склеек не было, но это уже вопрос У -у -у. Да, технологии, да, да, это вопрос, да. как бы, исполнения. А, уже гарная форма, а, пишите, в кого было бы эти сутиные правила, это было бы по полу. Полностью, да? У меня, кстати, была первая мысль. Вот вначале я хотела по кругу, но я же, я же там сижу, ну, нахожусь, это же как перформанс. То есть мне казалось, что это важно, чтобы они направились на меня, и я существовала в этот момент там. И важно? тогда я поэтому убрала круг, потому что я бы тогда не видела то, что было за спиной больше переговорят, а меня это может генерировать по полигоносству. Тут чисто личное, я там только могу говорить, что ты же находишься в центре этого всего, и ты Ну да, я-то думала так. Ну, если убрать меня, но я не знаю, если, насколько это не потеряет. Я хотел сказать техническую проблему, с которой ты столкнешься. Ты можешь очень много потерять, использовать эти позрачные Я боюсь, что ты потеряешь эту которая что черный цветом достигается. Может быть, это, конечно, темнота, это центр, но мне кажется, ты будешь сама сходить с этими экранами. Тут, конечно, было бы идеально найти какую-то форму. Не знаю, может быть, ты по центру эти экраны просто сверхом стоят, да, вот зрители так же себя На самом деле, так, как мы здесь сидели и видели это на экране, вполне было достаточно, чтобы эту идею рассказать. То есть человека там не нужно... Не нужно увлекаться формой. Сделать эти потребы больше, действительно, расставить пространство, но как бы не потерять, потому ну, что в принципе, то, что было, может быть, просто большой экран и все, <систем> И, конечно, действительно важно то, что ты конечно если было прикольно э смотреть за ними и наблюдать за твоей реакцией на, да -да -да. на эти встречи. Это, самый самый это самый очень самый важно, действительно, правильный. чтобы ты находилась, это очень uh -huh. круто, Потому что uh -huh. без тебя это все превращается в какой-то такой ну, отношении. Это два разных просто да. подхода, потому что когда ты присутствуешь, и когда ты наблюдаешь... Здесь уже как будто все находится в этой рамке, внутри тебя, и это идет внутреннее такое, внутренний монолог. И это действительно интересно, когда ты есть и наблюдаешь за тем, как меняется твое лицо, за тем, как ты, ну, это рождает в тебе образ, и я даже не знаю, зачем было интересно наблюдать, потому что на экране охране есть такой. А то, о чем говорит Дмитрий, это совсем другой проект. Это как раз проект о таком менторстве, наставлений, которые мы испытываем каждый, ну, вот в своей жизни, и тогда ты там не нужна, ты выступаешь в роли этого э, ментора или человека, который демонстрирует такую властную позицию. И это тоже интересно, опыт, который зрителю mm -hmm. интересно на себе испытать. когда включается эта интерактивность, которая говорит, и... Тогда, скорее всего, должно быть действительно разные люди. не один человек, который говорит, mm -hmm. там... Мне было бы интересно, если бы это соединилось с тем, что я Держи, Держи, Держи. Держи. То есть, для вести интерактивное детско что-то, ты должен можешь это управлять, то есть, где-то ты можешь больше голоса включить, а где-то ты тоже, существует ощупать, как ты можешь эти голоса включать и... Ну, зритель, и, да, да, ты нашел? Да. да, если он по поедет, и, да. в то в какой-то момент если ты понял, что, в принципе, эти не диалог, диалоги можешь регулировать и выключать. Ага. Ну да, буддисты могут.